Здравствуйте, меня зовут Вика Резниченко, я секретарь громадского руху на выбору. И я бы хотела сегодня поговорить о том, что сейчас происходит с украинскими патриотичными силами, так называемыми. Да? Вот. В какую сторону это вообще все движется, что с этим происходит на самом деле, какие процессы. И а, поговорить о идее а, объединения украинских патриотичных сил. Каких-то, значит, во имя блага, общего блага и общей идеи Украины. Вот. Буквально на днях э, прошла встреча э, с э, украинских патриотических как раз таки организаций, разных сил, формаций, инициатив в связи с празднованием э, Дня революции, годовщины всех революций, 21 э, ноября. Давайте также о 19:00 на Майдане мы решили прийти, провести, провести вечер и та э, святковый марш, марш революции, Майдану, до памятными местам. И на самом деле идея витает в воздухе, потому что когда ты вот задумываешься, что вот годовщина Майдана, да, а кто же у нас организатор, а вокруг кого мы собственно сейчас, вот май, кто главный Майдановец, да, ну, кто у нас Порошенко или там у нас бог главный майдановец, я ценю Кличко. А вдруг понимаю, что у майдановцы это, собственно, что требовалось доказать. На Майдане были те, кто там были, и это я, это я знаю, кто еще был, я могу позвонить, написать туда-сюда, вот мы и есть, вот, собственно. Да? И э, основная идея состоит в том, чтобы собрать людей, которые действительно являются собой независимые, действительно революционные какие-то движения. Когда э, средний э, украинец, средний там читатель Фейсбука говорит о том, что давайте хлопцы объединяйтесь, нам потребно, значит, чтобы все объединялись для Украины, они ширина массы, скажем так, не понимают некоторых очень важных вещей. Я понимаю, что на самом деле почему так происходит. Широкие массы устали от лидеров. Значит, мы перестали, наконец-то, украинцы перестали искать себе спасителя Богдана Хмельницкого, какого Господа, и его за собой ПВД. Слава Богу, последний у нас был Наденька, и после Наденьки эта канитель закончилась, потому что уже такого ä, <coughs> уровня ä, звезду ä, сотворили. Такую вот истерику уже всемирового масштаба подняли. И так за буквально два месяца образ изговнять в последней помойке, это надо... Это было очень ярко. И я думаю, что после этого уже нового кумира мы себе не сотворим. Мы наконец-то устали. Было много попыток, каждый раз одно и то же. Вот последнее было самое ужасное. Вот. И теперь у нас нашего значит, народа, ну так, народа, условно говоря, есть новая значит, мечта коллективная. Значит, все, все объедналось. Вот. И выглядит это примерно так, что значит, взялись там Белецкий, Семенченко, я не знаю, там Юля Тимошенко, Кличко и э, Яценюк, и значит, создали одну партию, там, Лещенко с собой взяли с наиму. Значит, вот, и создали одну партию, и, наверное, повели на светлое будущее. Вот как-то так, наверное, люди это видят. Или, наверное, они это видят так, что есть некие, значит, в, общем хорошие патриотические, значит, хлопцы и девчата, значит, какие там пришли с фронта, которые были на Майдане, вот они имеют, как-то так взяты и прийти до влады, вот взяты и стать у влады. И там, чтобы все было доброе, вот вот как-то так тоже вот, вот себе рисуется эта картинка. И здесь э, не, не понимают много нюансов. На Майдане все знали, против чего они. Всем, и сейчас каждый может сказать, против чего ты был на Майдане. Против Януковича, против э, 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 диктаторских законов, против мусорского беспредела и так далее. Вот. Когда, если ты спрашиваешь, за что, за что ты был на Майдане тут начинается значит, богатство вариаций, вот начиная с того что я был за бандаю шухевича, другой был за ровные дороги высокие зарплаты как в Европе, третий за белую, белую нацию, э, нацию значит, и все такое. Значит, четвертый там значит, за то чтобы вообще значит, там у всех все было хорошо. Вот. И поэтому как бы, общая платформа на чем это базировалось, Майдан возник не на чем-то, Майдан возник против. Это была реакция на беспредел власти в первую очередь. Вот. А базы, на которой бы она стояла, крепенько, ее не было и не могло быть. Ее исторически не могло сформироваться за 20 лет постимпериального империального еще такого брожения, когда у нас еще лишняя шелуха еще долго и нужно снимается, вот эта старая кожа, <клес> пока вырастет новая, это еще целый процесс. Сейчас она, она появляется, да? вот, появляются разные идеи. И поэтому нельзя сейчас сказать, хлопцы и девчата, давайте, еще мы за Украину, вот это первая тоже ошибка, что давайте забудем все противоречия, все идеологии, какая разница, кто там значит, демократ, кто там либерал, мы все за Минуточку. Не тут-то было. А сейчас происходит вот что. После Майдана, когда все отдохнули, когда отошла первая волна военной экспансии, все задумались о том, а на чем же мы, собственно, стоим. А за, за что? За что? Против мы уже разобрались, хорошо поняли, все, вопросов больше не имеем. За что? Вот. И здесь э, многие... начался поиск. Многие вот, люди, которые думают, начали думать, собственно, вот. И пытаться искать. И начинаем понимать, что уже какие-то проверенные схемы не всегда работают что где-то действительно нужны компромиссы, а где-то нужно что-то пересмотреть, а где-то с кем-то помириться, а где-то с кем-то не ругаться, а где-то вот как-то иначе. И вот, вот сейчас идет как раз формирование вот этих новых базовых позиций, базовых моделей будущего, в первую очередь будущей Украины. То есть вот какая она у нас будет. То есть кто-то хочет, чтобы все ходили с троем маршем и Значит, красивой, значит, черной форме, вот, и, значит, а другие хотят, чтобы были ровные дороги, по которым ходили бы гиппорады вместо этих ребят, ну, то есть, вот есть же разные варианты, да, и это очень важно, вот, то есть, страна, в которой ходят марши в черных кителях и страна, в которой ходят парады это разные страны, и не надо нам говорить, да, что мы за пусть единую там Украину, мы все за свою какую-то Украину, и это очень хорошо, и это прекрасно, что вот эта вот своя Украина у каждого из нас появляется сейчас в голове, потихонечку формируется только. Вот. И опять же, мы пытаемся брать какие-то готовые модели, они нам не всегда подходят, мы их отбрасываем, и это замечательно. Вот. И поэтому не надо э, бояться того, что появляется много организаций, появляются какие-то новые партии, новые формации. Не надо говорить, что давайте вот все намалюем, один прапор на всех, и вот туди заживу. Нет, наоборот, это прекрасно. И сейчас у нас будет соцвете разнообразных флагов синего малиновых, чтобы у нас были там, все оттенки фашизма, какие только можно, если же мы украинцы, значит, то давайте уже у нас будет пусть фашизм и с гейпарадами, и с легалайзами и с чем угодно. Вот давайте, хорошо. И вот во всей этой каше, во всей этой канители должны уже постепенно вызвать некие действительно годные структуры, вызвать новые лица, новые лидеры, о которых так все мечтали, таких все хотели, а их вот, вот и нет. А вот они будут, потому что их и не может быть сейчас, они будут. Вот. Потому что нельзя просто так взять человека с Майдана, вот он там три месяца назад был еще там обычным работягом, вдруг ты его раз взял, посадил в кресло депутата, и вдруг он стал политиком резко. Нет, это должна прости внутренняя эволюция людей, самих людей в первую очередь. То есть <как> наверняка эти лидеры где-то есть, они еще просто не вызрели. А вот в условиях здоровой, нормальной конкуренции в условиях такого вот хорошего развития, как раз они будут вызревать. Причем по, по, по итогу мы будем видеть, кто продался, кто скурился по дороге, кого купили, кого запугали, кто не потянул, кто оказался дурак вообще. Это же все постепенно отсеется, полого. Для этого нужно время. Вот. Поэтому я сейчас очень горячо приветствую, витаю и только всяческих успехов всем молодым формациям организациям инициативам партиям чему угодно называйтесь пусть у вас будет 10 20 30 называйтесь как хотите берите себе любые флаги главное чтобы все было по уму главное чтобы вы действительно объединялись присоединялись к общему движу вот. И действовали не на словах, а э, на деле. И вот, собственно, э, к чему я это веду? К тому, что, э, во-первых, широким народным массам придется немножечко подождать. Но это плохая новость, хорошая ждать будет весело. Главное, поменьше смотреть новости, а побольше смотреть на то, что происходит вокруг, что происходит в судах вашего города, под администрациями вашего города что происходит <coughs> на улицах и площадях. И там вы не видите те самые молодые лица, тех самых молодых ребят, атошников, волонтеров, активистов, вот, которые вот, собственно, и есть. Вот. Они выглядят не совсем так, как вам, может быть, хотелось, и как вы ожидали. <coughs> Но тем не менее, этим людям, скорее всего, ребята, понадобится ваша в чем-то, может быть, помощи, содействие. И я Прошу вас А всех людей и доброй воли, всех, кто хочет сам поучаствовать в украинском патриотическом процессе, я приглашаю 21 ноября, 21 листопада о 12.00 на наш Майдан, на святковый вечер на марш революции. Слава Украине!